Что ж, всем привет, всем доброго, положительного, перспективного, солнечного, счастливого, радостного дня. С вами вновь печки-лавочки. Мы приехали на очередной объект, на котором будем делать каминопечь 3,5 на 3,5 кирпича. Пока ждем привоза материалов. Все заказали на днях, а то и раньше должно все приехать. Сейчас примерно покажу, где что будет находиться, чтобы было все более-менее понятно. Расскажу, покажу, как, что, зачем. Так что вы в любом случае запасайтесь, что вы там, чай, кофе, пиво, вино, кому что больше нравится. Ну, а я начну свой рассказ. Итак, у нас есть в наличии вот такой вот дом. Здесь, судя по всему, как я понимаю, будет стоять какое-то большое стекло, большая стеклянная дверь, наверное, такая вот во весь этот проем. А вот там, точнее уже вот здесь, находится наше основное место дислокации, на котором, в принципе, и будет находиться наша каминопечь. Каминопечь, повторюсь, будет 3,5 на 3,5 кирпича. Отвес заранее уже брошен, чтобы понимать, что мы выходим четко, строго в балку. Это, в принципе, все как нам нравится, все как у нас всегда, в принципе, происходит. Потому что обычно мы куда-нибудь довпираемся либо в балку, либо в брус, либо в плиту бетонную. Короче, куда-нибудь мы по-любому довопремся. Вот то же самое происходит и здесь. Печь будет из витебского кирпича. Вдобавок будет использоваться шоколадный кирпич для того, чтобы что-то там зонировать, что-то там выделить, где-то что-то подкрасить, где-то что-то подмазать. В дополнение ко всему сказанному хочу сразу напомнить, кто не знает, либо познакомиться с теми, кто, в принципе, впервые на канале. Вы находитесь на канале Печки-лавочки. Меня зовут Артем Лёля. Я из Беларуси, город Осиповичи. Мы занимаемся кладкой печей, каминов, комплексов барбекю. Мы не занимаемся выращиванием свиней, поросят, курей, индюков и всей вот этой живности. Наша задача дать в дом тепло, уют, комфорт, возможность приготовить в наших печах еду. Вот чем занимаемся, собственно, мы. Поэтому рад знакомству, рад новым зрителям. Еще одна большущая просьба. Пожалуйста, будущие заказчики, потенциальные заказчики, звоните, пишите в период времени с 8 до 9 вечера. Это самое лучшее время для того, чтобы мне звонить. В это время я уже более-менее свободен, в это время я уже не занимаюсь кладкой и могу с вами поговорить. Звонить в будние дни, наверное, не стоит, потому что мне нужно записывать ролики. Мне необходимо делать печку. И при этом еще отвлекаться на разговоры, на объяснения. Правда, это ворует очень много времени. И, ну, немного это где-то даже и мешает. Поэтому, пожалуйста, с 8 до 9 вечера. Это самое лучшее. А в выходные дни, такие как суббота и воскресенье, наверное, лучше вообще не звонить, потому что я тоже хочу отдохнуть. Я живой человек. В меня он ткни, кровь пойдет. Поэтому еще раз всем хорошего просмотра. Надеюсь, данный ролик вам понравится. Обязательно оцените его лайком, либо дизлайком. Напишите пару комментариев. Всем мира и добра. Мы начинаем. Так, что ж, я в рабочке, значит, мы уже начали работать, уже приступили к основной, скажем так, кладке печи. Сейчас я расскажу, с чего все это начинается. Ну, с чего, по крайней мере, мы начинаем, как мы делаем и считаем, что это правильно. Это я сейчас не себя на вы, в плане мы. Нет, это нам так бригадой проще, нам так лучше, легче. Поэтому смотрите. Печь разложили в пространстве. Выровняли все диагонали. Для того, чтобы проще это было делать, берется одна из стен. В нашем случае мы выбрали вон ту стену. От стены мы положили вот этот первый ряд, пробили его сплошной линией, и дальше от него под 90 вывели уже весь периметр. В данной ситуации печка чуть больше, чем она будет на самом деле. Для чего и почему? Первоначально из-за того, что мы выдвигаем вот эти вот карнизные элементы.
Ну, плинтус, карниз, как вам угодно, так и называйте. Вот мы их так вот выдвигаем, потом они будут сходиться в свой нужный размер. Размер печки будет 87 на 87. Переднюю часть мы еще сделаем с небольшой такой притопочной каминной полочкой перед самой печью, поскольку дверь будет стоять напротив той двери, поэтому решили так. Мы продолжаем делать нашу каминопечь. Там вовсю кипит работа. Все пределы, кто режет, кто пилит, кто чешет, кто зачищает, кто еще что. Наша печь растет. Выложили уже вот столько. Перекрыли уже топоч поддувальную дверцу. Дверку, обожаю это слово, дверца, класс. Как перекрывали, да все по старинке, я уже об этом сотни раз показывал. Внизу, на гвоздики, вверху, на электроды, здесь клиновое соединение не используем, поскольку хватает кирпичей для того, чтобы все это перекрытие, но хорошо плотно стояло. Дошли до уровня, скажем так, до формирования зольника. Сейчас будем укладывать шамотный под, шамот уже лежит, для того, чтобы понять, расчертить, посмотреть, где, как, что. Углы в этой печи, как вы видите, с внутренним радиусом. Внизу 2 ряда карниза из шоколада. То есть пока такого ничего особо сложного. Сделали небольшую такую притопочную полочку каминную возле зольника. Сейчас будем здесь вот по этому периметру, по этой длине, по лицевой стенке перекрываться. Тоже сделать такой небольшой напуск. Мало ли там спички положить, либо что-то еще. И вот, знаете, часто спрашивают, какова стоимость у вас вообще за укладку кирпича, сколько вы берете за укладку кирпича. И вот возникает такой вопрос. У нас есть, допустим, вот на этом уровне, на котором мы остановились, я, наверное, и покажу. Вот смотрите. Берем, к примеру, целый кирпич. Ну, положил я его и положил. Бог бы с ним, пускай он лежит. А как считать вот это вот все? 1, 2, 3, 4, 5. Все эти кусочки, все эти всевозможные затычки, прокладки вот эти между стенками. Вот как это считать, мне интересно? За кирпичину или за четверть? Или потом вместе с заказчиком просматривать ролик и смотреть, сколько всякой шалобуды, сколько всякой мелочи мы туда наложили. Вот как правильно поступать? Бог его знает. Вот и я не знаю. А вы говорите, сколько ты берешь за укладку одной кирпичины? Как ты это все считаешь? Зачем ты считаешь? Почему такие деньги? Те, кто называет, допустим, там 3 рубля за кирпичину, ну, грубо говоря, много, да? Как бы не вопрос. Но если мастер будет считать каждую вкладочку, каждый кусочек, который отрезал за кирпичину, потому что он же ее укладывает, правильно? Ну, вот такие бабки попадете, что мама моя дорогая. Поэтому я беру в основном за готовый объект, я беру за изделие, за ту работу, которую мы проделываем. Ну вот как-то так. Пользуясь случаем, я хочу передать привет моим коллегам, также моим приятелям Игорю и Максу. Это одна из лучших бригад, которая у меня была, и мне так жалко, что мы разъехались. Ну ладно, с Игорьком-то я еще вижусь. Максимка пока со мной никак не может встретиться, поэтому, Игорян, привет, привет. Мы с тобой еще обязательно встретимся, я думаю, в мае. Еще поработаем, так что держись, малой. Ну, а всем остальным тоже огромный пламенный привет. Всем спасибо, что вы у меня есть. Спасибо за ваши добрые комментарии, за ваши злые комментарии, за вашу поддержку, за вашу неподдержку, за вашу искренность, за все, что вы пишете, за все, что вы смотрите, за все, что вы комментируете. Это я, Артем, печки-лавочки, я буду повторять это много раз. Вы запомнили меня, печки-лавочки, Беларусь, Осиповичи. Мы занимаемся кладкой печей и каминов. И вообще у меня есть одна классная новость. Ну, она у меня уже давно, но я никак не могу ею поделиться, никак не могу снять обзор на это все. Но я обязательно сниму отдельный ролик, и вы все сами поймете. Короче, ладно, мы продолжаем дальше. Будем сейчас выставлять карнизный рядок, перекрывать шамотный делать под, скорее всего, уже раскладку на сухую, как обычно это все делается. Потом, наверное, когда сделаем раскладку на сухую шамотного пода, я покажу для чего, почему и
Зачем мы так делаем? Все, вы смотрите дальше, я пошел работать. Так, пользуясь случаем и возможностью показать, пока тишина, пока лишние шумы не мешают, расскажу, покажу, что в принципе проделано, что сделали, для чего сделали и почему именно так. Поэтому смотрите. Ух ты, какое ужасное качество. О. То есть, смотрите. Уже установили, уложили, уклали, как угодно назовите, шамотный под. Установили колосниковую решетку. Правила колосниковой решетки помнят все, да? Она должна внутри свободно болтаться, для того, чтобы было для нее линейное расширение и ничего ей как бы особо не мешало. Поэтому это очень важно. Еще из такого важного, это сам под печи. В деревянных, не в деревянных, а в печах, которые топятся дровами, под печи должен быть чуть-чуть поднят от топки к задней стенке. Вот это вот, ну это обязательно, это нужно, это важно, вот это знайте и вот так делайте, потому что это необходимо. Если это угольная печка, там, либо на брикете, чем угодно, то ровное должно быть все. Но в печах, которые топятся именно дровами, под немного поднят от топки туда к выходу. Поэтому знайте, помните, что поменялось. Ну, сделали такую просто декоративную полочку для вида. Сейчас будем восстанавливать боковые кирпичи для топочной дверцы, чтобы потихоньку оно все растет. Здесь, в принципе, ничего такого сверхъестественного. Главное, чтобы было перевязано, главное, чтобы было все. Чтобы нижний ряд кирпича был перевязан шамотным. Вот что важно. И зазоры на колосниковой решетке. Категорически приветствую вас еще раз в это доброе классное утро. У нас солнце, у нас весна, у нас отличнейшее настроение. Мы на работе, мы делаем свою печку. Кстати, сейчас покажу, что мы там вообще наворотили, чтобы было понятно, на каком мы уровне остановились. И немножко расскажу вообще о происходящем. Так, как-то вот так. Обожаю этот телефон. Короче, смотрите, установили мы топочную дверцу. Сделали мы футировку топливника. Что касаемо футировки топливника. Ничего здесь сложного. Просто кирпич на кирпич, все в перевязку. Чтобы швы были перевязаны, чтобы все было круто, классно, ровно и хорошо. Установили, видите, из плиты вырезали по передней части защиту для красного кирпича. Она выходит, видите, на полсантиметра. Вот она. На полсантиметра ниже короба. Еще будет один ряд шамотного ядра, шамотной футировки, как угодно, так и назовите. Сделаю напуски на две стороны, чтобы потом перекрыть все это шамотными плитами, потому что здесь сверху будет находиться духовка. Духовка будет из шамотных плит, для того, чтобы огонь, который будет в топливнике, сразу хлестал в шамотную плиту, нагревал ее, и там можно было что-то тушить, выпекать, запекать. Короче, готовить себе еду. И вот касаемо запекания, выпекания и всего остального. Пока мои ребятушки будут подготавливать для меня нужные вырезки и все остальное, у меня есть небольшой кусок времени, и я займусь приготовлением блюда, которое мне нравится. Оно мне очень сильно нравится. Буду готовить сейчас на казане. Покажу вам, расскажу, что к чему и как, и почему и зачем. Может быть, когда-нибудь вы попробуете, вам также понравится. Мне кайфу. Я однажды угостил Пашу, он сказал, блядь, хамуха, как классно, давай еще. Поэтому сейчас, пока не буду там работать, нарезать, я буду готовить. Что для этого нужно, сейчас все расскажу, покажу. Поэтому, если вдруг будет интересно, смотрите. Итак, казан уже на огне. Пускай раскаляется. Потому что стоял он долго, его нужно хорошенечко прокалить. Так, что нужно для приготовления данного снедания? Шейки утят 2 кило. Шейки курицы. В лёж, ну вот оно, вот моющее.
Шейки куриц килограмм. Лук кило. Морковка кило. Шампиньоны кило. Приправа для шашлыка. Сухой дробленый чеснок. Сладкая паприка красная. Соль. Перец. Поэтому сейчас я пока все это приготовлю, заготовлю, понарезаю и покажу дальше. Так, насекли, например, на одинаковые куски, чтобы было нормально в рот закидывать. Всю шалупонь лучше повыбрасывать, чтобы с опилками не жрать. Берем масло и идем к казану. Казан должен быть прям прокален, накален так, чтобы аж металл начал вонять. Оля, Горячая. шивка накалили. Сейчас перчатки погорят. О, шикая. О, блядь. Сейчас должно еще пыхнуть. Не? Ладно. Единственное, что мы не взяли, знаете что? Мешать. Чем мы будем мешать? Поэтому надо какую-то доску сейчас. Сделать ложку. Да, сделать с нее ложку. Мы же в полевых условиях, поэтому все должно быть. Не вижу, сколько масла. Масло есть. Сейчас ложку придумаем. Короче, ложки мы не нашли. Поэтому занимаемся изготовлением подобия ложки. Поскольку условия полевые, значит, все должно быть как в полевых условиях. Со щепой. Чтобы было вкусней. Да, чтобы было все вкуснее. Так что сейчас по-быстрому забодяжим себе ложку. Поварешку возьми пока, одень на болгарку новый лепестковый. Там какую-нибудь 40-ку, чтобы покрупнее снимал. Сырая будет, ну херня, что будешь и петь в масле как. Короче, двойка дает о себе знать. Да. Обязательно было напомнить. Что там эти ложки все мастырили. Все, у нас загорелся мангал, казан. Я же говорил, что она пыхнет. Закройте крышкой. Алексей, Леша! иди, Быстрее сюда, закрой крышкой мангал. казан. Казан. Я говорил, что она пыхнет. Говорил. На досках сверху. Черным дымом, все как положено. О, давай хоть с большего сейчас. Шмыркаю. Закрывай, закрывай, закрывай. Закрывай, не бойся.
Для нашей полевой кухни это будет самая лучшая ложка. Все. Готово, пойдем дальше. Туши. Опа. Все, масло раскалили, шипит все. Закидываем одним махом. Больше надо масло разогнать, конечно, по этой штуке, по казану. Все, и закидываем одним махом всю эту вот шалобуду, только что сольем сейчас. Леша, угомонись. Не лялякай под руку. Сколько там сегодня жрать будем, мама моя? Сегодня коты понажираются. Кстати, где они, пока непонятно. Все. Санька, принеси этих осиновых досок, дровишек. Закинем и пускай они там сразу тлеют. Сейчас пережариваем. Так, масло можно еще больше. Пережариваем всю эту вот штуку до момента, пока она прям не станет золотой, как Сашино кольцо. Бывает. Короче, с оператором у нас небольшая проблема возникла. Ну ничего страшного, я только засыпал. Не нажалась кнопка старта. Короче, после того, как вы мясо довели примерно до поджаристого цвета, чтобы на каждой стороне появились такие небольшие поджарочки, мы засыпаем туда шампиньоны. Шампиньоны будут жариться минут, до нормальной готовности минут 15. Поэтому вместе с этим мясом мы будем жарить их 10 минут. Для чего? Потому что у нас еще остается морковка и лук. И все это вместе нам нужно будет еще прожарить в этой общей массе минут 5. Для того, чтобы потом залить водой и чуть протушить. Поэтому в ближайшие 10 минут мы жарим шейки с шампиньонами. После чего включаем камеру, показываем, как мы засыпаем все это вместе. Все вместе пережариваем. Потом мы опять вырубаемся, потом заливаем водой, потом протушиваем, включаемся, выключаемся, включаемся, выключаемся. И по концовке мы будем уже вместе с вами это все пробовать и есть. У меня уже слюни капают прямо, наверное, этот казан. Так что чуть позже включимся обратно. Пока жарим 10 минут. Так, после того, как оно все зачернелось, все приобрело примерно одинаковый цвет, забрасываем морковку. Сейчас заброшу. Морковка и лук здесь будет идти прям уже как гарнир. Так, и сразу же лук. Здесь морковки и лука много не бывает. Можете еще больше навалить. Лишним оно не будет точно. И вот сейчас всю эту чачу мы прожариваем вместе минут 5-7 в таком нормальном огоньке, чтобы оно именно прожарилось. Чтобы все пустило свои соки. Получается на виду такая вот Simple Dimple такой. Ля-ля-по. Вот, сейчас мы все это вместе прожарим. Потом зальем водой. Оно протушится. И в принципе бери хлеб, бери лаваш, бери булки. Все, что тебе душе угодно. И начинай есть. Но как оно получится в конце, это я еще покажу. Пока прожариваем все это вместе. Чтобы морковка, лук все свои соки пустили, чтобы они стали все мягенькие. Пока вот так, Паша, покажи эту штуку вблизах. Пока оно как-то все вот так. Аппетитно. Так что ждем еще минут 7 на нормальном огне, чтобы оно прям жарилось, чтобы все так прям позапекалось. Так что скоро увидимся. Так,
показывай эту. Варево. Всем приятного аппетита. Печурка маломальски растет, все у нас получается, все выходит вроде бы неплохо. Перекрыто вот так. Сейчас начинается подгонка для перекрытия топливника, поскольку над топливником будет находиться духовка. Дверь для нее уже в коробе, подготовленная, обклеенная. Поэтому сейчас нужно будет только перекрыться, подготовиться под перекрытие именно шамотными плитами. Видите, здесь срезается вот так под углом, под 45-очку, для того, чтобы и увеличить площадь опирания плит, и для того, чтобы немножко еще поднять, скажем так, дымосборник, сделать чуть выше, для того, чтобы при открывании топочной двери дым не влетал в хату, а улетал туда. Заднюю стеночку тоже делаем подъемы вот такие под 45. Крайние кирпичи, Паш, покажи вот этот крайний кирпич, который, ага, он с двух сторон зарезается. Вот так вот, видите, чтобы огню было вообще классно пройти. Вот, то есть он и так под 45, и вот так под 45, чтобы огню было хорошо пройти, выйти и подняться вверх, чтобы не создавалось никаких ни завихрений, ни турбулентностей, никаких ударов лишних не было. Поэтому вот потихонечку творим, растем. Тут закрыто, ни черта не видно. Ну, там и смотреть-то особо не на что. Поэтому, короче, подготавливаемся к перекрытию. Повторюсь, сюда будут ложиться 188-е шамотные плиты толщиной в 6 сантиметров. Так, что ж, друзья, товарищи, мы продолжаем нашу работу. И сейчас покажу, что, в принципе, мы сделали, к чему пришли и на чем мы остановились и что будем делать дальше. Сейчас, по факту, мы имеем вот такое строение. Мы установили эту духовку. В духовке у нас есть вытяжка. Духовка перекрыта шамотными плитами. По бокам тоже шамотные плиты. Сверху перекрыто также шамотными плитами. И теперь, что нам необходимо сделать теперь? Теперь нам необходимо все вот это вот пространство разбить на... Сейчас я лишнее поубираю, чтобы было, наверное, как-то более понятно вам. Так. Вот. Все это вот пространство нам необходимо разбить на три части. И эти части будут все шириной 130 миллиметров. Для того, чтобы не влаживать сюда никакие ни уголки, никакого металла, мы делаем вот такие вот напуски. Вот 45, видите, да? На эти напуски сейчас сюда и туда, нет, туда не сейчас, туда через ряд, будут становиться, будет, короче, клиновая перемычка делаться. Для того, чтобы вот здесь и вот здесь перевязать их. Здесь начинаем уже гнать гэшки. Гэшки это для связки общего массива печи, они потом сойдутся все в кучу и будет общий массив печи держаться. Вот, кстати, там еще вот не обрезали базальт. И вот здесь покажу, видите, все места такие, где связки, они все с базальтом, для того, чтобы у кирпича была возможность расширяться, не толкая стену. Поэтому сейчас все это разобьем на каналы, на ходы и покажу, в принципе, что и как получается дальше. Внешний вид печи пока получается вот так. Ну да, трохи закрыто, ничего, может быть, мало понятно, мало видно, но получается вот так. Потом продолжаем дальше работать. 3, 2, 1, мотор, поехали. Короче, мы подходим к окончательному этапу в строительстве самой печи. Дальше у нас идет перекрытие. Перекрытие, в принципе,
всей печи, как оно происходит, для чего оно делается, как оно делается. Сейчас вот это вот все расскажу, покажу, потому что... ну заодно покажу внутреннее строение, я думаю, тут все будет понятно. Как оно сделано, что оно сделано. Главное, включить немножко мозги, логику, и все будет ясно. Смотрите. Вот, в принципе, то, что у нас получилось. Я сейчас стою, вот здесь подъемные каналы, которые, видите, были разбиты на 3 части. За 2 ряда до перевала в опускные мы, видите, кирпичики так вот подзакругляем, для того, чтобы огню, дыму было гораздо проще обвернуться и опуститься вниз. Дальше у нас идет центральная перегородка. Огонь, выходящий отсюда, перекручивается, ударяется в перекрытие, подныривает вниз, там подворачивается и также подниматься будет по 3 рядам, по 3 каналам, подниматься будет вверх. Здесь будет все это сходиться в один дымоход 250 на 130. Вся эта вот общая масса сейчас будет перекрываться. Поэтому, как видите, по периметру полностью везде прокладывается базальт. Это обязательно, потому что огонь, хлещущий из этих 3 сопел горелок, он будет такой дикий, будет бить перекрышу вашей печи. Для того, чтобы она не прогорела, для того, чтобы было какое-то линейное расширение для кирпича, и пролаживается базальт. Слой сантиметр минимум, сантиметр базальта. Поэтому сейчас все это будет перекрываться первым рядом. А все перекрытие, в принципе, делается всегда в 2 ряда. Для чего? Во-первых, для вашей надежности. Если даже так произойдет, так случится, или, я не знаю, по каким-то обстоятельствам первый ряд вашего перекрытия прогорит, то 2-й ряд, который будет перекрываться в перехлёст рядам первого, сдержит ваш огонь. Хотите перекрывать в 3 ряда? Перекрывайте. Самое главное, чтобы это было минимум 2 ряда перекрытия. Вот это вам нужно знать, это важно знать, и это делать обязательно всегда. Сейчас перекроем первым рядом, покажу, как оно получилось, покажу, что зазоры. Ну, здесь, в принципе, перекрытие будет легкое, поскольку каждый кирпич будет ложиться на 2 точки опоры. Отсюда сюда, отсюда сюда и отсюда сюда. Извиняюсь за грохот, за кадром. Ну, нужно и работать, и делать. Я не буду просить ребят просто замолкать, пока я пишу эти ролики. Важно, чтобы вы, даже если без звука, вы понимали, что здесь происходит. Здесь тоже, видите, 2 этих канала, 3 канала, которые поднимаются, подъемные, за 2 ряда до перекрытия. Мы их прекращаем гнать, для того, чтобы огонь, выходящий из этого, ударялся в перекрытие и сходился весь в один дымоход. Дымоход здесь будет 250 на 130. Поэтому пока что перекрываемся. Так, расскажу сейчас пару слов. В принципе, покажу, как перекрывается колпак и как делать намазку на перекрытие. В принципе, что печь, что лежанка, что перекрытие внутри печи перекрываются одним и тем же макаром. И сейчас я это, в принципе, вам и покажу, как оно делается. Самое главное в перекрытии, чтобы кирпич лежал как минимум на 2 точках опоры. Как я и говорил, у нас здесь прямо не будет хорошо лежать. Здесь будет целые, а здесь, по-моему, будет по 16 или по 18 сантиметров. Я не помню, потом рассчитаем. Итак, первый кирпич я уложу как мне удобно, как мне угодно, а последующее покажу, как лучше всего. Поскольку первый стартовый, его, я говорю, особо можно не жалеть. Подмазали сколько вам надо, приложили, чуть-чуть продавили, излишки, которые, если есть, забрали. Если нету, значит вы молодцы. Что касается следующего кирпича. Следующего, да в принципе и последующих. Ну, понятно, что эти точки опоры маленькими пятками намазываем, да и все, потому что там у нас маленькая точка соприкосновения, и чтобы лишнее не выдавливалось в каналы, поэтому маленькими пятками. Важнее та площадь, которая будет прилегать к этому вот кирпичу, для того, чтобы они нормально прилегали друг к другу и раствор не выдавливался вниз. Я произвожу намазку под углом. То бишь у меня снизу минимальный шов, кверху он расходится. Почему именно так?
Стань с этой стороны и покажи мне тут кирпич, вот этот шов, как оно будет происходить. То есть прилаживая кирпич, мы его тоже прилаживаем немножко на угол. Мы прижимаем его, садим на свое место. И когда мы вдавливаем, у нас весь раствор поднимается вверх. Вот именно для того, чтобы он поднимался вверх, и необходимо делать этот угол. Чтобы у вас внизу было минимальное количество раствора, а при придавке он весь выдавливался вверх. Не в колпаки, чтобы там не висели сопли, а именно поднимался вверх. Вот в принципе таким макаром и происходит перекрытие колпаков, лежанок. Ну я уже повторяюсь. Но смысл и сама идея вам должна быть понятна. Именно про намазку. Намазку делаете под угол. Не ровным швом, а именно под уголочек. Вот как-то так. Все, мы, короче, гоним дальше. Перекрываемся первым рядом. Еще, я думаю, что успеем сегодня карнизы выставить, хотя уже темно. Короче, работаем. Скоро будем на дымоходе. Так, как и обещал, чтобы сдержать свое слово, показываю, что получилось по перекрытию первого ряда. В принципе, немножко я объясню. Вот, видите, да? Вид сверху. Первый ряд полностью перекрыт. Здесь были 25, 25, 21, 23,5, 23,5, 23,5, 23 на 5. Ну и вставыши. У нас осталось отверстие 250 на 130. То бишь это отверстие нашего дымохода. Дымоход будет еще через ряд. Еще один ряд будет полностью перекрытие, потому что будут сейчас выдвигаться еще карнизики. Но уже там прям темно, уже там с фонарями пацаны на улице работают. Поэтому на сегодня будем заканчивать. По факту перекрытия, как я и говорил, получилось вот такое. Я уже говорил, но повторюсь, бог с ним. Перекрытие топливника, перекрытие лежанки должно быть в 2 ряда, это минимум. Вот это золотое правило, вы его запомните, пожалуйста, так и делайте. Я говорю, я в своих роликах много такого бреда говорю, но вот это на самом деле так оно и есть, так и должно быть. Это как аксиома, это как за здрасте. И не благодарите. Поэтому делаем вот так. Завтра еще ряд перекрытия. Выход на дымоход по прямой между балок и где-то там в верхах. То лишь при нормальном раскладе, я думаю, завтра мы ее затопим. Всем привет! Артем, бригада, печки-лавочки, очередной объект, очередная печка. В данной ситуации это каминопечь с духовкой, с большой топкой. Топка, кстати, 50 на 50 на 50. Дрова можно забрасывать такие, что дай дорогу. Ну, чугуны потом ставить, короче, выпекать, жарить, прям что хотите, то и творить. Духовка низенькая, но широкая и длинная. На данную печку у нас ушло 6 дней работы. 600, короче, около 700 кирпичин красного. 57, по-моему, шамотного. Шамотные плиты 8 штук. Одна поддувальная, одна топочная. Одна якобы тоже, как бы это считается, топочная дверца, но мы ее вмандюрили сюда, чтобы было видно, что там творится. И одна прочистная. На всю эту печку только одна прочистная, за счет того, что каналы и колпак основной расположен так, что все собирается вот в этом горизонтальном канале, из которого потом поднимается вверх все и вытягивается. Краткий обзор по всем сторонам. Я покажу, наверное, с боковой стороны, это будет лучше всего. Как вообще, как она работает, какой принцип ее работы, и для чего, и почему именно так, и почему дымоход там, не здесь, а именно там. Да, кстати, еще одна задвижка. Я пока до нее фиг допрыгну, потому что еще нету чистового пола, и поэтому она в открытом положении. Ну и слава богу, заказчик хоть не будет закрывать, пока она не просохнет. Короче, система данной печи какова. Вот наш топливник. Из топливника весь огонь поднимается вверх. Вот так у нас эта вся часть разбита. Это вот как один большущий колпак. Но этот колпак разбит на 6 ходов.
Вы можете их делать, можете не делать. Мы их делаем для того, чтобы температуру огня можно было максимально сохранить в печи. Поэтому ставим рассечки, поэтому разделяем этот длинный канал на 3 части. Получаются 3 канала по 130 на 130 сантиметров. Для того, чтобы кирпич нагревался, кирпич в дальнейшем отдавал температуру в комнату. Ну, чем больше кирпича в печи, тем было быстрее, дольше нагревается, но и дольше остывает. Поэтому по 3 каналам поднимается вверх. За 2-3 ряда до перекрытия мы оставляем рассечки, не гоним до конца, для того, чтобы это образовался как колпак. Огонь наполняется там теплом, задавливает через 3 опускных канала вниз, через подвертку подворачивается, поднимается по 3 каналам опять же вверх, тоже там все разбито, соединяется в один и уходит в наш дымоход. Вот такова система. Поэтому по сути здесь 9 каналов, но 6 из них спрятаны в колпаке. Можете делать колпак, можете не делать, это на ваше усмотрение. Многие скажут, так нифига, это же получается, что не колпаковая печка, а канальная. А я скажу, нифига, наоборот. Потому что на уровне перекрытия, вот духовка, значит вот здесь вот. Вот здесь у нас перед этими 3 каналами выпущен один ряд, который пустой. То есть там нет ничего. Для чего это сделано? Для того, чтобы по законам физики, даже бестолочь это знает, всегда теплый воздух поднимается вверх. Следовательно, теплый воздух поднялся вверх и находится вот в этом вот всем вот пространстве, в этом колпаке. А холодный воздух, который даже если подсасывается через поддувальную, там, либо через открытую дверцу, он не поднимется вверх, его не даст ему горячий воздух подняться. Именно поэтому холодный воздух поднялся сюда, тут ему Вася, ты куда? И он выходит по этому каналу, он сплошной канал. И поднимается сразу в дымоход. То бишь там не выветривается, как бы вы ни хотели. Если бы это была обычная канальная печка, да, 100% малейшая щелка в канальной печи, и ветром все выдувается, она вас высвистывает. Здесь такого не будет. Именно для этого мы сделали во всю ширину печки канал в пол кирпича, 6 сантиметров, для того, чтобы холодный воздух мог сразу уходить, и горячий поднимался вверх. Плюс при растопке, я надеюсь, при растопке более холодные газы будут сразу же уходить в этот канал, подниматься и прогонять дымоход. Будет служить как такое некое подобие летнего хода. Что из такого еще интересного нам рассказать про данную печку? Да вроде бы как и ничего, вид вы видите. Заказчик где-то там еще едет, ему еще час, наверное, к нам добираться. Поэтому мы пока пробираемся. Дров уже наложили, так что ждем его. Растапливать уже будем при вас. Ну и дальше посидим, поговорим, покумекаем, порешаем. Все. Ну и я в любом случае все равно еще сниму такой краткий для вас обзор показаний. И ее покажу со всех сторон, чтобы вы понимали, что я не свищу. Вот одна это прочистная, про которую я говорил. Все будет собираться здесь. И чиститься она будет только с одной стороны. Прочистную мы спрятали в другую комнату, чтобы она на глазах не была. С этой стороны у нас просто, как вы видите, обычная голая стенка. Там у нас заштукатуренный сверху дымоход. Переход на сэндвич. С этой стороны ничего такого не сделано. Ох, извиняюсь. Вот так вот. Ну да, одна поворотная задвижка. Здесь больше как бы и не надо. От брусов там еще по 5 сантиметров с этой стороны. Для того, чтобы можно было проложить утеплитель, негорючий материал любой. Ну, чтобы защитить. Как бы раздел... Ой, извиняюсь. Разделка как бы сделана. Кто-то скажет, что это мало в 2 кирпича. Но по большому счету это 18 сантиметров. Ну, прогреть 18 сантиметров дымохода, именно дымохода, ну, это надо постараться, надо ее жарить как сумасшедшую. Ну, это я так считаю, я так думаю. Все, пока ждем заказчиков, ждем приемки, надеюсь, им все понравится. Дрова готовы, мы готовы. Так что ожидаем. Наступает ответственный момент розжига, поэтому сразу же для заказчика, который стоит за кадром, и расскажу, как вообще действовать в дальнейшем. В печи есть 1, 2, 3, 4 положения.
Первое положение это полностью открыто на задвижке, второе полностью закрыто. Топить печку в положении призакрыто не советую. Если там уже собралась чисто куча углей, да, можно наполовину завернуть ее, чтобы угли дотлевали, а так ее топить в положении постоянно открытым. Пока печка сырая, дымоход всегда открыт, чтобы все, что там протапливалось, чтобы вся эта смоль, сажа, влага улетала в дымоход. Как растапливать печку? Раскрываем поддувальное. Раскрываем топку. Махмуд поджигает. Сейчас печка будет сырая, поэтому первая влага захочет сесть на стекле. Для того, чтобы она не села там, мы дверь не будем полностью закрывать. Оставим небольшой такой вентилируемый канальчик, чтобы оно отсюда затягивало воздух. И как четко, прям под банку, а? Потому что сейчас закрыть, вся влага начнет садиться на стекло, и вот этот дым будет оседать. Поэтому для того, чтобы это отбить, мы чуть-чуть приоткроем. Отсюда подача кислорода, и печка будет разгораться. Так, в принципе, можно его в дальнейшем растапливать. Это, в принципе, неплохо, это даже хорошо. Заворачивает уже хорошо от дверцы, потрескивает, поэтому сейчас немножко разгорится. Дадим ей хорошую тягу, чтобы оно все продуло, прогрело. Какие основные моменты работы данной печи? Залаживать полные топки, бесполезно, потому что есть большой топливник 50 на 50. В режиме тления, я сейчас покажу режим тления, когда разгорится, хватит одной закладки для того, чтобы нагреть эту печку полностью. Поэтому жарить ее как банную печь 3, 4, 5 часов бесполезно. После выгорания, чем вот мне нравится именно такая печка, после выгорания, когда остается куча углей, на улице холодно, на улице мороз, на улице слякоть, на улице дождь, неохота выходить, а шашлыка пожарить хочется. Противни, либо шампура, дверцу открыли, на углях, пожалуйста, жарь шашлыки прямо в хате. Вот это мне нравится. Плюс за счет того, что большой топливник и куча углей. Туда можно поставить утятницу, шмутятницу, закрыть, и все, с утра вы получите свежую еду. Ух, хорошо как валит, а? Так, ну что, даем ей полную тягу. Мартеновские печи, ребята. Отсюда села. А так хотелось хорошего свежего огня увидеть. Сейчас, сейчас. И как сразу меняется. Потому что вся сырость, сразу садится на стекло. Поэтому для того, чтобы его отбить, лучше пока не разгорится в таком вот положении. Сейчас немного огонь разожжется. Данная печка чистится только с одной подписной печкой, с этой дверцей. Чистить ее можно, раз, наверное, в год. Открыл, эта часть все сюда сошкреб, пылесосиком высосал, либо этим совочком и как бы еще. В дальнейшем топить ее на вот таких вот там вариантах это не нужно. Ей вполне хватит вот такого вот свободного варенья. Небольшой прогарчик. Чтобы огонь просто потихонечку горел. Не надо ему там душить как сумасшедшего, показывать, у меня классная тяга, смотрите, у меня дрова подпрыгивают, ой, как классно. Но это нету смысла. Убиваете печку, убивается и кирпич, и все остальное. Вот, она, в принципе, у нас и разгорелась. Сырая печка, вчера мы только слезли с дымохода, вчера только ее закончили. Сергей, скажи хоть пару слов каких-нибудь. Ну, я хочу поблагодарить вас всех, Артем, всех твоих людей за твою работу. Вы молодцы. Вы как бы профессионалы своего дела, я вам искренне благодарен. Продолжайте свою работу. Ну, желаю вам прежде всего, конечно же, крепкого здоровья, успеха в работе, чтобы у вас также хватило времени на свои личные дела. Ну и в перспективе, чтобы ты ученика себе подготовил. Это дело не должно погибнуть.
Будем надеяться. Как вам вообще по виду печи? Мы угадали, сделали то, что хотели. Я просто, не знаю, в восторге, не передать словами. Такого. Я долго выбирал, ну, как бы рассматривал, ну, с кем посотрудничать. Не нашел. В основном люди все делают барбекю. Как бы у меня руки тоже не отрастут, я считаю, откуда надо. Барбекю я и сам сложу, а вот отопительную печь сложить, это, конечно, труд. То, что мы Поэтому- ушли от первоначально вашего вида, который вы хотели. Вы сейчас не жалеете? Ну нет, нисколько. Прекрасная печка. Ну, чтоб хотел придраться, ну нет, не к чему просто. Тогда я Спасибо вас вам. официально поздравляю Спасибо с вам. приобретением вашей печи. И на память, чтобы вы знали, что это мы вам сделали, мы каждому заказчику оставляем вот такой вот, как просто... Что это наша печка, Ну, поэтому это Я вам. уже знаю, куда повесить. Ну да, уже как бы... Спасибо. Поэтому, ребята, девчата, бабушки, дедушки, мужчины, женщины, всем огромное спасибо, что смотрите нас, спасибо, что комментируете, спасибо, что делитесь роликами, что вы остаетесь с нами, хоть мы, может, где-то и бестолковые, и балбесы, и болваны, но они работают. Какие бы у нас руки там не были, но оно работает, оно греет, оно приносит радость, счастье. Поэтому с вами был Артем, Печки-лавочки, Осиповичи, Беларусь, бригада. Всем мира и добра, и пусть в каждом доме вы слышите вот такой вот радостный треск поленья. Всем пока.